Вітаю всіх, хто прокидається разом з нами. Програма ранок на каналі Житомир виходить за підтримки представництва компанії Оріфлейм в Житомирі. Саме з «Оріфлейм» ваш стиль стане яскравішим та неперевершеним. На вулиці Сніжно зима не відступає, а у нашій студії розквітають квіти. До нас у гості завітала колекціонер Син Олена Новікова. Доброго ранку, Олена. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, с чего все починалось и вообще синполии? Это что? Синполии ⁇ это научное название фиалки, которая очень давно поселилась в наших домах. Синполии пришли к людям где-то лет 100 назад. Они произрастают в диком виде в, Африке, в горах Африки, в Зумбарии. Вот, названы так в честь своего первого открывателя, человека, который был губернатором тех мест и совершенно случайно во время прогулки обнаружил синполию в лесу. Синполию назвали именно в честь этого человека. Вот, потому что его имя было барон Сен-Поль. Вот, его отец занимался растениями, занимался ботаникой, был членом британского ботанического общества. И сын просто собрал семена этих, этого цветка, настолько его поразило это растение. Дикие синполии были очень похожи на наши современные, вот, которые есть у наших бабушек до сих mm -hmm. пор. Вот эти синенькие с ярким желтым, желтым глазочком по центру, которые цветут практически беспрерывно. Вот, вот это вот малышка mm -hmm. немножко напоминает, только дикие были намного темнее. Когда Вы, безусловно, начали заниматься коллекционированием символов? Ну, серьезно, я начала заниматься в 2004 году, вот, а первая, первая фиалочка у меня появилась еще в 99-м совершенно случайно увидела, на улице женщина продает, и я просто не могла пройти мимо, настолько это растение меня поразило. Вот, это был наш отечественный сорт, самого, наверное, замечательного нашего селекционера, Макуни. Вот. Это был лебединый полет. Uh -huh. а цветочек вроде бы небольшой, вот, не крупный, но он настолько, вот, настолько I идет I на, на, да, на душу пошел, Вот как раз на тот момент. Ну, тогда мне было не до того, жизнь была довольно сложная. Вот. А в 2004 году совершенно случайно вот так вот увидела, что пришла девочка, вот, знакомая, сотрудница, принесла два стаканчика с этими цветущими фиалочками. Когда она сказала, сколько они стоят, я так себе подумала, да, это очень здорово. <сцепот> Тем более, что цветами мечтала заниматься с детства, просто не было возможностей. Вот. А тут вот появилось, я начала просто-напросто все скупать, все подряд, все, что видела, всех-всех-всех цветов. Со временем ну, я очень быстро поняла, что просто так это делать нельзя, что это нужно заниматься всерьез. На тот момент у нас в городе уже было много серьезных коллекционеров. Вот. Я начала скупать сорта у них. Ну, тем более на то время это еще как-то относительно позволяло mm -hmm. и средства. Это сейчас стало очень дорого. Но тем не менее, игра стоит свеч. Фиалка, она ведь как ребенок. Ее ждешь, пока она зацветет от этого листа почти год. Mm -hmm. Минимум 9 месяцев. Как действительно вынашиваешь как ребенка. И какое это чудо, когда открывается первый цветок. Олена, вот мы знаем, что их очень много видов. Сколько видов фиалок? Ну, вообще, на сегодняшний день зарегистрированных около 30 тысяч видов. Может быть, уже и больше, это прошлогодние данные. Угу. А в вашей коллекции? Вы в моей коллекции, сказать, ну, около 300, это точно, это где-то 290-300, это точно есть. Ми знаємо, кожна квітка, шановні телеглядачі, у вас є можливість поглянути, кожна квітка є неповторна. Ось, і у кожної квітки є своя назва. Ось, наприклад, з такого зеленого кольору, Попрошу наших операторов, будь ласка, внимание. увагу. Олена, а вы расскажите, будь ласка, нам про такую фиалку. Что это такое? Вот эта фиалочка, это селекция нашего винницкого селекционера Елены Лебедской Называется Купава. У всех, у всех фиалок с ее селекцией приставка Ле. Вот, допустим, вот это тоже ее же селекция, называется Стайка Бабочек. Она тоже более чем оправдывает свое название. Так, и по Одна из вечно цветущих растений. Да. Теней. Она цветет, может, может цвести беспрерывно почти год. А вот эта гарна пани. Вот. Это, это пани в розовом, это называется зефир. Это селекция ученика Бориса Макуни, Моск... питерского селекционера Морева. тоже замечательный селекционер, у него великолепные, интересные сорта. Чи потребно для каждого виду какой-то окремый, возможно, подход? Не всегда, но многие фиалки требуют особого подхода. Есть такие, которые цветут только на окне, они не будут цвести ни в стороне от окна, ни где-то в комнате, ни даже под светильником, им нужен только дневной свет. Есть такие сорта. Есть сорта, которые любят больше прохлады, допустим, вот пестролесные сорта, они предпочитают перепад дневных температур, то есть дневной и ночной температуры. Угу. Им обязательно нужно, чтобы ночная температура была градусов на 5-10 ниже, чем дневная. Тогда они успешно цветут. Есть сорта, которые предпочитают более влажный воздух. Допустим, такие я держу на кухне, они великолепно угу. себя чувствуют. Є сорта, яким потрібно було выше температура. Ті Те стоять на більш високих полках. Тобто, якщо звернутися до професіонала, то професіонал підбирає, якщо я Конечно. хочу, щоб на кухні стояла або Конечно. там у кімнаті. Це обязательно, якщо покупаете фіалку, нужно обязательно посоветоваться з чоловіком, у якого ви його берете. Скажіть, будь ласка, які властивості мають ці цікаві квіти? Я здається, чула, що вони мають і лікарські властивості. Они великолепные психотерапевты. Они настолько душевные, у них очень теплая энергетика, очень легкая. Это семейный цветок. Угу. Вот э, я общаюсь со многими людьми, которые занимаются этими цветами, занимаются, имеют коллекции. Это настолько... Интересные, открытые, добрые люди. Вот среди фиалководов практически нет людей таких вот замкнутых, э грубых, резких. Очень мягкие, очень интересные, очень добрые люди. И, допустим, мой муж за годы общения с фиалками стал совершенно другим человеком. Он сам себя не узнает, настолько стал спокойным, уравновешенным, мягким. Вот очень сильно изменился и очень, очень их любит. Я коли йшла до вас на розмову. Мене зустріли і запитали: запитаю обов'язково, запитую, Оля, моя колега. їй колись сказали, що якщо дівчина не, за, не заміжня, то фіалку не можна тримати вдома? Чи це я правда? Чи це не правда, це не правда. Допустим, є фіалки того ж Морєва, Морева. У нього є фіалка, «Букет вести, у нього є фіалка, свадібний букет. Их покупают мамы, их покупают молодые девушки, их покупают незамужние женщины с большой охотой. И, честно говоря, я сама, может быть, даже вышла замуж в очередной раз, вот этот последний, благодаря им. Потому что они очень сильно изменили мою жизнь в тот момент, когда я всерьез ими занялась. То, Я одразу усім телеглядачам, шановні телеглядачі, жінки. Е, якщо ви думали, що фіалки до розлуки і не можна тримати їх вдома, якщо вони заміжні, це неправда. Це неправда, так. Да. Це, це сімейний цвіток. Е, пані Олено, ось що ви ще можете розказати? Ось, наприклад, у нас є міні. Это миниатюрные, миниатюрные. сорта, э, вообще-то это даже не, не мини, это полумини, мини угу. еще меньше. Угу. Миниатюрные сорта, они более хрупкие, кажется, на вид, на, это, на, только на первый взгляд. На самом деле они намного, намного проще в уходе, намного более устойчивые, намного легче размножаются, чем даже обычные фиалки. И настолько вот, это, вот эта миниатюрность подкупает, они накажутся игрушечными, такими очаровательными, ну просто невозможно оторваться. И в последнее время, когда вот увеличился доступ фиалок из-за границы, участились выставки, сейчас привозят и даже из Америки приезжают к нам на выставки селекционеры и коллекционеры. Вот. И появилось огромное количество новых сортов, а остановиться с, в коллекционировании очень сложно, потому что все фиалки сильно отличаются друг от друга, и хочется что-то еще, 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 еще такое нет, а еще такое нет. Каждая поражает по-своему. А миниатюрки занимают намного меньше места, и в общем-то они ничуть не хуже, чем крупные сорта, если просто посмотреть повнимательнее. Вот, фестивали, так вы его говорили, Фестивали, это не, не то, что фестивали, это выставки. выставки. Которые, есть в Киеве проходят специализированные выставки фиалок и других геснериевых. То есть там стриптокарпусы, глоксинии, вот хириты. Это все относится к одному семейству. Растения разные, но относятся к одному семейству. Олена, да. а за осветую, ось вы кто? Ви ніяк не є <laughs> приближеним до біологічних якихось наук? Ні, э, ні. Я, скорее... Дело в том, что я литератор, и как такового mm -hmm. образования у меня нет, это профтехобразование, и, в общем-то, жизнь сложилась так, что дальше никакой дальнейшей учебы у меня не было, все было на самообразовании. Мои родители агрономы по образованию, и, в общем-то, я выросла mm -hmm. на грядках, mm -hmm. выросла среди растений, mm -hmm. и мне всегда это очень нравилось. Потому что они очень интересно, увлекательно рассказывали про каждую травинку, про каждое абсолютно растение. Было настолько вот... Ну, это, это было мне до души. Угу. Вот и все. Лена, скажи, пожалуйста, вы ездили на такие выставки, так, квитив. Чьи молодь? Очень много, очень много, причем очень молодые девочки, целая студия Фиалки в Киеве существует, которая там, где в основном молодежь. Вот. И даже здесь, вот в городе, у меня очень много девочек, которые просто закупают их mm -hmm. вот коллекция, и все, это невозможно остановиться, это увлекательно. Маленькие дети, мужья там что-то начинают возмущаться. Мужья, дорогие, mm -hmm. не возмущайтесь, радуйтесь вместе со своими женами, потому что э, ничи, ничто так не укрепляет семью, как взаимная радость. Э, Ви, у вас є можливість зараз звернутися до телеглядачів, можливо, побажати гарного настрою вранці. Что ж, я желаю всім просипатися з улыбкой І від своїх близких, просто здороваться каждое утро кожне з чтобы щоб доме царил мир, благодать і радість. І, звичайно ж, щоб мали у своїй квартирі гарні фіалки, такі, як ми зараз сьогодні бачимо. Дякуємо, да. Олена, вам Спасибо. ми надалі бажаємо вам процвітання. Ось, ну і продуктивної праці. Дякуємо вам, що прийшли. Спасибо. Дякую за хвилину. Повернемо, шановні телеглядачі.